Книжка, кстати, называется «Котенок русского языка», потому что бездомный котенок русского языка. Не подбили я его, подох бы наверняка. А так он шкандыб-шкандыб по улице, беспомощный и хромой. А я его хвати домой, я его возьми и отмой. Я кормил стервеца с ладони, он ежился, но привык. И вырос у меня мой собственный, здоровенный русский язык. За своим хвостом гоняется, кусается и диет. Спит со мной, утешает, мурлыкает, по ночам поет. Не отдам тебя никому, и сам от него не уйду. Тише, слышь, прижимайся, малыш, вместе пересидим беду.